Это прошлое в настоящем. Чужой среди своих. И в то же самое время свой среди чужих. Чугунные радиаторы не позволяют легкомысленного отношения к себе, которое очень присуще современному обывателю. Вообще сегодняшний день век легкомысленности, пошлости, звенящей пошлости. Это не тот случай, когда пришел, ткнул пальцем, и вот это вот мне, вот все, вот цвет показал, форму, все. Нет, тут надо посидеть, тут надо подумать, тут нужно почитать, может быть. А может быть, оно, конечно, не хочется Букову читать, потому что есть нюансы. Тут есть нюансы. Это целое произведение. Это работа бригады специалистов. Это не штамповка.